Вот три наших героя. По центру Густав, 75 лет, а может и больше, поскольку он молодится. Справа Фернан, 65 лет, худо-бедно уживается с осколком снаряда, застрявшим у него в черепе. Слева Рене, примерно того же возраста, что и Густав, но единственный, кто, как говорится, твердо стоит на ногах. Все трое ветераны Первой мировой войны 1914-1918 годов.